В этом видео мы рассмотрим жилет Bright итальянской фирмы Croki. Жилетка стеганая, сделана из плащевки и наполнена синтепоном. Застегивается жилет на кнопках по бокам и возле шеи. Для задних лап есть резинки-фиксаторы, но не все собаки их любят и по необходимости их можно не использовать. На спинке жилета есть отверстие для поводка. Жилет двухсторонний. Одна сторона оранжевого цвета, вторая цвета хаки. Так, этот жилетик можно использовать в сухую погоду яркой частью, а зеленую одевать при влажности и грязи, так как цвет довольно немаркий. У фирмы Croki данный жилет в размере 20 см. Идентичный размер одежды шиншилки S. Идентичный размер фирмы Pet Fashion S.